Итак, вот наша декорация церковь, одна из самых больших. Она по размерам как самолет-поезд, то есть внизу купе поезда, вверху купе самолета. Значит, давайте начнем с церкви. Какая особенность у церкви? Значит, первое, это вот эта вот лестница боковая. Она идет на 3 колесах. Снимается эта лестница путем убирания вот этого штыря и вот этого штыря, и лестница откатывается. Купол снимается также путем снятия этого штыря и этого штыря. Далее у этой церкви идет паникадило подвешенное. Обратите внимание на фактуру кирпича. Вот так вот наш кирпич. Обработанный специально профилем. Дальше в этой церкви есть стена боковая, она идет на колесине. Здесь идет колесо. Значит, прицепляется она, как обычная дверь, на петле и фиксируется. Упор надо делать вверх здесь, вверх. И эта стена поедет на нас, и, соответственно, нужно будет ее снять. Дальше в церкви есть задняя лестница, для того, чтобы можно было подняться и высунуться в окошко. Сзади установлен телевизор, экран для имитации движения поезда. Далее у него установлен специальный механизм для того, чтобы можно было управлять верхним купе купе самолета. Значит, мы сейчас поднимаемся на верхний этаж, где установлены 2 самолетных сиденья, пошитых на заказ кожи. Здесь установлены 2 точечных светильника, включающихся с воздуховод, столик.